Вот пропала пятая передача Volkswagen T4. 2.4 атмосферник. Прокручивается звездочка. Просто крутится на валу. Вот она. Стоп. Да. И с высоты вам шлем привет. Трепал нам Сняли просто колесо. Может быть, слушайте, может гайку, а, твою? Что сделать? Гаечку вытянуть попробовать, потому что если ее туда засовываешь... Не надо, что? Не надо, не надо. Прихватывай. Нет, так мне массу, чтобы ты эту массу... Блядь. Подожди. Зачем, Саша? Не откажите мне в любезности. Ну, пробуй. Глаза. Сюда, а то погибнут в неизвестности. Да, моя любовь и красота. Не включила. Ты прекрати мои страдания. Минуты жизни в пустоте. Не те Глаза. наше первое свидание. Да, пускай пройдет на высоте. Попробуй провернить его, может, с другой стороны сейчас сделать. Не провернем. Почему? Не провернем. Не кочегары мы, не плотники, но сожалений горьких нет. Как нет, там и монтажники, высотники, да, и с высоты во всем привет!